Каждый день просыпаюсь рано. Стою на кухне, завариваю чай. Я... На балконе закурю сегодня первую сигарету. Пеплом притрушу ежедневные раны. И, мне так же, как и всем, хочется все на раз, два, три пройти. Но запомни, еще никому не удалось просто взять и черные полосы сойти. Поезда дороги, то, что прошел, не понять многим. Боль, обиды, разочарование. Мое подсознание заставляет все вперед идти. Мне всего лишь 23. У моих родных спроси, что пережили со мной. Раньше был вообще не золотой, да не с чистой душой. А теперь здесь я. В полном исправлении. Люблю вас всех. Папа, мама, бабушка, брат, невеста, Жинка и мой любимый сыночек. Передаю вам всем З далекого краю привіт. Не переживайте, я знаю, що ви переживаєте. Я скоро буду вдома. Цілий, неушкоджений. Цілую всіх вас.